Если ранее наша история была отрывочной и с пробелами в 100-500 лет, то с пришествием Чингисхана мы можем отследить судьбу кыргызского народа более тщательно и последовательно. После сладостных лет великодержавия с 940 года новостей с Енисея было немного, вплоть до 1200-х годов. В 1162 году рождается на свет мальчик со сгустком крови в руке, что было знамением величия. Этому мальчику суждено было стать самым великим полководцем, ханом ханов, и прославить кочевой мир. Конечно же, это Чингисхан, от рождения Темуджин. Он изменит всю мировую историю, в том числе и кыргызскую. Посмотритесь в зеркало, половина из вас увидят там черты монголоидов. Как так, если ранее кыргызы были рыжими и голубоглазыми европеидами? Начиная со времен Чингисхана, история кыргызов очень тесно связана с монголами. Кыргызские и монгольские племена пережили множество войн, союзов, ассимиляцию и переселения. Современный кыргызский народ – это, скорее всего, симбиоз монгольских и древнекыргызских племен, где кыргызские племена сумели сохранить свой язык. Что же общего у кыргызов и у монголов? В первую очередь кочевая культура, которая почти полностью идентична. Кусочки хлеба, маленькие булочки в Монголии называются борцок, транспорт она, бозуй, кымыс и много чего другого тоже схоже с нашей культурой. В 1206-207 году Темуджин покоряет енисейских кыргызов и другие народы Сибири и называет себя Дженгисханом, что в тюркских языках означает «непобедимый». Во всем мире его знают именно под этим именем. Спустя одно десятилетие, в 1218 году, енисейские кыргызы подняли восстание. Чингисхан отправляет на подавление бунта своего старшего сына Джучи, Джоочу, истребитель врагов. После подавления Чингисхана переселяет часть кыргызов в Монголию, часть в Китай и часть в Центральную Азию. Это первое документальное переселение кыргызов на территорию современного Кыргызстана, описанное в персидских источниках. Второй этап переселения кыргызов приходится на время противостояния внуков Чингисхана – Кубилая и Хайду. Кубилая – сын младшего сына Чингисхана Тулуя, и Хайду – внук третьего сына Чингисхана Угидея. Кубилай был ханом и управлял Китаем и Монголией. Хайду же оспаривал его права, и апогеем их противостояния был Курултай улусов Чагатая и Угидея в Таласской долине в 1269 году, где Хайду объявил себя ханом, создав свое государство в Центральной Азии со столицей Тарсакент, современный Караджигач, Бишкек. А тем временем на Енисее кыргызы в очередной раз восстают против монголов. Хайду заключает с ними союз и отправляет на подмогу войска. Но в 1293 году Хубилай разбивает основные силы кыргызов на Енисее и приказывает переселить кыргызов в разные регионы, как это когда-то сделал Чингисхан. Тем кыргызам, которые успели откочевать самостоятельно из Алтая и Енисея, помог Хайду, разрешив разместиться в Центральной Азии. Большое количество кыргызских племен, насильно переселенные Чингисханом и Хубилаем, растворились среди монголов и китайцев. А кыргызские племена, которые переселились в Центральную Азию, вместе с монгольскими племенами составляли основную силу Хайду-хана и сформировали современный кыргызский народ. Поэтому некоторые из нас в зеркале видят монголоидные лица. Но при этом до сих пор встречаются много желтых кыргызов, у которых цвет волос не черный, а рыжий, а глаза зеленые либо голубые.